Tell me what's the point if I lose myself. Spend a couple days with nobody else. Holding in my breath just to see if I can find you in my dreams. Oh, I'm getting tired of losing. Я всіх вітаю на своїй суботній вело по катушиці. Сьогодні такий лайтовий прохватик компанії друзів. Їду на конвей. Сьогодні з асістом, бо мій куб той що не електричний в ремонті. Думав на ньому їхати, але не встигли мені його полагодити. До точки збору 14-15 кілометрів десь мені уникаю. Трасы еду вот такими пробками. Короче, тут городики, частный сектор, дерева, свіже повітря, красота. Тож, гол, кататись. Банда в сборе. Да. Леха, а, илюха. Тимоха. А, тут Тимоха, <laughs> Илюха, трошки біжі по розверу. Так. зараз я сниму топового блогера. З нами сегодня Андрюха. Кефир. Он же кем? Блогер, короче... Ну, этот конкурент! А ну стой, блогер, короче, жесткий. Сбивайте, сбивайте, Без спонсорства видео не відкрываю пас. Новый вельщик. Новый вельщик, до подвисы. Сбей его, они между нами. Убирай конкурент. Проще богатая людина сильно, прокачана, может идти на вильну, если что. Смотрите. <рес> у него если что, голов... Ничего ж у него велик за 6 тысяч и за 100 было <рес> А, не выдох. Не <рес> выйдет. <рес> за 9, сколько тебе евро стоит? Короче, едем кататься дальше. Как вывели тему за это, уже сранцы, так он сразу... Опа. А, с нами все Лера, посмотрите. Лера, надо сиденья, а -а -а. трошки выйти. Я уже Я так да? Буду ну, окей. Сейчас покажу цивилизованных велорайдеров. Мы все крохиты проехали эту дорогу. Ничего себе эта тема. А нормальные люди пошли на по правилам рубит молодцы доехали до речушечки тут у нас очистная система которая забирает весь мусор все заканчиваем поехали я уже думал вот туда ехать домой хорошие короче покатались You got it! банда велорайдеров Леха, Раз, Стимоха, Илюха, Жека, Лера, красавчик Андрюха. Ничего себе, я даже не знал, что в Бабаях есть парк видпочинку имени Софиенко МД. Да поехали! Да поехать. Ну, будешь будешь Какие... О, а там прапор державный. И банда. Андрюха. Местный гид. И, Поселка Бабей. <laughs> ну, но... Приятно, когда заботятся люди. Я, о Я пешком там спускался, но на великах не делал. thank can своего проводника по лесным стропам бабаевского района ну мне на электричке конечно проще было выкрутить а там явно были места что нам было погребти пешком но ну, одно место точно блин комары лютые Смотрите, что творят Короче, останавливаться вообще нельзя Еще тело горячая сразу садятся и грызут кровосиси проводник так все полетели дальше да на природе катать на велике одно удовольствие Не, по городу тоже прикольно короче надо менять локации очень прикольные места пляж лавочки все ухожено можно приезжать отдыхать Даже туалет есть. Офига себе. Цивилизация. А я не знал, что совсем рядышком есть такое место. Поэтому вывод какой? Надо катать на вельщиках и узнавать новые места. Еще тут движение. Можно разбиться случайно. Хороший совет, Настя, не зарплатить. За день. Есть бабки, есть рыба. Сейчас будет уха Вкуснейший. Так это здесь у нас уха будет, да? да? да. Хочет водить, да. Вообще крутяк. Причём, ты его помнишь, Григорий Сковорода. Ее мое. Школьная программа. А слова, какие добрые. Розум робит легким, будь-який способ життя. Ага. Короче, если добрый розум, можно бухнуть, закинуть. И все будет норм. Заехали перекусить, но едят только богатые. Только вот эти люди, которые голоден, покупают да, новые подожди, велосипеды двух подъезд. А, едят не, едят богатые и молодые. Ты, Саня, а ты да, Илюша? Папа ждет чай. Папа, Папа, пусть он, он будет. Юрец вообще воду взял на неделю. Да, да, да. Вообще сюда езжу, чисто есть уху. я сам ну, все, я все сказал. Ты так думаю, берет и кидает, ну мимо меня. Я в шоке, она в шоке, короче, разворачивается, уходит дальше. Я говорю, ты что то переживаешь? Я ну типа приехал, дрова на мотоцикле. Красота. Форельку, уху покушали едем дальше. Собираемся по бабайским тробам. Люха, ты доволен? Прекрасный вид на родное место, Харьков. Но, на жаль, есть такой дым. Короче, не, не буду ничего говорить. Просто скажу, что тут очень прикольно и на место. Завершую сьогоднішню катку вже на заході сонця. І такий красивий фон. Непогано. Я би навіть сказав прекрасно.